В Абхазском государственном музее в отделе археологии среди прочих экспонатов можно увидеть очень маленькие миниатюрные предметы. Совершенно очевидно, что они предназначались детям. Зеркальце бронзовой эпохи, браслетик, топорик, свистулька, фигурки человечков, животных и птиц. Национальная детская игрушка – проявление материальной и духовной культуры абхазов, считает зав. Археологическим отделом историк Диана Ахба. Вот уже несколько лет она занимается исследованием абхазской национальной игрушки. Когда вот закончился 20 век и начинался 21 век, я решила, я вообще куклы всегда любила с детства, я решила восстановить и найти игрушки, куклы, которыми когда-то наши мамы и бабушки игрались. Я маленький проект написала, тогда я работала в Центре гуманитарных программ. Там Батал, Кубахи, Ардин, Аллы Поляны, они очень близкие мои все. И они меня поддержали, маленький проект. И я собрала куклы. Ну тогда, вот я помню слова Ляны Кварчели, что куклы советские можно везде найти, а вот национальные нигде не найдешь. Я говорю, не может быть, я думаю, что их можно найти. А оказалось, что на самом деле советские можно было найти, национальных, ну, практически не было. У нас в музее одна кукла только. И у меня, конечно, тяжело было собрать именно абхазскую народную куклу. У меня родители были живы, очень они мне помогли, папа мне много делал, игрушки, мама, вот тут ее куклы тоже есть. И, конечно, собрать куклы, восстановить, это было легче, а вот игрушки для мальчиков было очень сложно. Потом еще надо было написать, отталкиваться тоже неоткуда было, потому что практически просто упоминают абхазская народная игрушка и все. И мне Мира Гостиная дала, автор-этнолог Смирнова, статья, где пишет, что у абхазов не было игрушки специальной детской, они игрались только кукурузой и камнями. И она Шалве Денисовичу дала прочитать и пишет Шалве Денисовичу на растерзание. А я увидела это 60-е годы, как раз когда было много, в домах у всех было много материала. Я, конечно, начала собирать, увлеклась, ушла в сбор материала, и я, конечно, восстановила неплохую коллекцию. И когда не было у меня проектов, я сама работала на свои деньги, когда кто-то мне подарит, там, или брат, или кто-то, или двоюродные, там что-то. Я все копила, все вот именно поездила, игрушки и собирала, и спрашивала. Но не просто вот спрашивала. Вот я приходила, как я собирала, я пришла в какое-то село. Допустим, я помню, когда поехала в Акваски, просто приехала, зашла вот от трассы, 2-й, 3-й дом. И все, что она знает, где, куда можно пойти. Вот к одному человеку попадешь, уже можно было это все как-то. Были, где я ничего, никакой информации не получала. Было, где очень много информации получала. Ну, у меня вот цель была восстановить абхазскую народную игрушку. И именно путем, чтобы это сделали те, которые когда-то играли этими игрушками. Национальные игрушки характеризуют быт, являются зеркалом, отражающим историю, социальный строй, материальную и духовную культуру, религиозные верования и обычаи абхазского народа. Самые древние детские игрушки, найденные археологами, относят ко 2-му тысячелетию до нашей эры. Вообще самые первые куклы были из глины, которые делали. Это вот моя бабушка и сестра рассказывала, что ей 96 лет было. Мы целый день игрались, у нас особых проблем не было, были девочки, дети на речке, и все время у нас была глина и такая, и серебристая, и желтая. Мы делали куклы из глины. Потом камушками там глаза и носик отмечали, а так она мне сказала, что глаза рисовать, лицо рисовать нельзя, потому что
Потому что, говорит, тот человек, который рисует глаза, вообще делает куклу, считается, что если у него плохая энергетика, это может передаться детям. Раньше это они делали, потом уже стали просто углем отмечать точечки. Вот как здесь, например. Из кукурузы, куклы из кукурузы, из листьев кукурузы, из стебля кукурузы, из початка кукурузы. Среди абхазской народной игрушки, что мне удалось восстановить, есть и немаловажную роль играют ритуальные куклы. Например, эта кукла для диуауа обряд вызывания дождя. Лето, когда очень такое сухое лето, без дождей, то чаще в августе собирались у речки, но почти все села это делали. Они изготавливали такую куклу. Ну, у нас в Ачиндарах делали вот такой лопатообразной формы. Украшали разными такими тканями разноцветными, пели соответствующую песню диуауа и пускали по воде. И вечером, я не знаю, это совпадение или нет, на самом деле, он всегда шел дождь. А бывали еще и другие ритуальные. Например, если человек плохо себя чувствует, ноги отнимаются, там голова болит или что, то всегда изготавливали фундуковую палку крестообразной формы в рост больного и на чистом участке на своей территории проводили обряд моления, проводила обряд женщина в возрасте, и она имитировала похороны. Хоронили эту фундуковую палку крестообразную, а его уносили на руках, чтобы он не оборачивался, и считается, что после этого он выздоравливал. Ну и были еще кукла, пугало было тоже такой. Это эти все куклы, то, что в хозяйстве встречались у абхазов, они все были игрушечные. Вообще все предметы быта, все, что было и у мужчин, и у женщин, это все было у детей как игрушки. В своих исследованиях Диане было не на что ссылаться, потому что по теме национальных игрушек нет специальных монографий, научных и популярных статей. Ее исследование – это первая попытка изучения абхазской народной игрушки, результат полевых исследований в течение 15 лет. Игрушки для мальчиков – это изображения мужчин, деревянные куклы. Просто они очень хрупкие, я не принесла сегодня изображение мужчин, деревянные куклы. Это из дерева атып. Атып – это такой из бузины, из породы бузины, растет на берегу реки всегда. Речушки где, а это кизильник, ахларч называлось. Сюда загонялись такие сложенные листья, овечий навоз, а потом уже таким образом они загоняли воздух. И после этого, когда резко отпускали палец, и выходили пульки, очень больно было даже, я испытала на себе. Затем очень разновидностей, много мячиков было у абхазов. Из коровьей шерсти, из шерсти коней, из шерсти быков, телят, то есть из шерсти животных. То же самое, кстати, у абазин. То, что мы братья, я это поняла, потому что у них такие же мечи, и у них еще есть овечья шерсть, только перевернутая шерсть остается внутри. Такие мячики очень интересные. Они иногда обтягивают кожей, и считается, что это уже как более сувенирный вид. Вот такие музыкальные инструменты.
миниатюрные, абхерца, тоже делали для мальчиков. Здесь струны из конского хвоста. Алабаща, вот и алабаща, и лук и стрелы, и бумеранги разные, из разных видов делали. И вот такие вот палки-посох, вот этим их учили, как пользоваться, как в горах использовать, когда стрелять, когда... Или же делали мельницы, детские мельницы из стебля кукурузы. Мельницу делали из дерева, из стебля кукурузы. Свистульки делали из шелковицы, из грецкого ореха, тоже из бузины, из лаканоса. Куклы делали из лаканоса. Абхазская национальная игрушка, без сомнения, развивала у детей память, мышление, сообразительность, вырабатывала выдержку, воспитывала волевые качества. В процессе работы над абхазской национальной игрушкой Дианой было изучено и восстановлено более 30 видов народной игрушки для мальчиков. Лошадь, всадник, это все изготовил, был такой вот Валико Хагуш. Это моей подруги Наны отец. Я его попросила, он сразу и арбу мне изготовил, и быков, и мужские фигуры вот деревянные. Вот всадника, лошадь, вот так он изготовил. Тоже они очень хрупкие. Я вот когда туда показываешь там где-то все на съемках, они ломаются, поэтому сейчас многие находятся на реставрации, а некоторых я просто не принесла, потому что очень хрупкие, очень изящные работы. Куклы были разных видов. Были целиком из ткани, но здесь используют фундуковую палочку как рука, а так просто из ткани делают, они изготавливают. Вот эти самые старые куклы у меня, самые, вот в 2001 году мне изготовила 86-летняя Ахба Зинаида. Вот такие вот из ткани, целиком из ткани. А были куклы, ткань, набитая овечьей шерстью. Вот эти куклы. Ткань, белая ткань, бязь или что-то набиваешь овечьей шерстью. Волосы были косички из рыльцев кукурузы, из конского хвоста и из ниток. Вышитое лицо, волосы вот из конского хвоста. Такой цвет серо какой-то, что как будто она седая женщина получилась. И обувь одевали. И еще куклы были, которые участвовали на свадьбах, на похоронах, разные изготавливали. Вот такие вот домики еще были. Крыша, вот чем покрыта, да, это настоящая, вот чем покрывали, асыраха. Вот асыра. Есть такие, есть квадратные мне тоже. Вот то, что те, кто мне изготовили все эти домики, игрушки, к сожалению, очень многих уже нет в живых. Есть квадратные с верандой. Это аквадж, это круглоплетенка. Вообще, это корни вот аквадж идут очень глубоко. Игорь Иванович Свинарий считает, например, что в Венеолите даже были следы вот аквадж обнаружены. У нас в экспозиции тоже висят там рисунки. Именно вот аквадж – это от дождя очаг. Аквадж – это значит, когда вот защищали от дождя очаг. Это вот что означает. Потом аквадж у нас в 80-е годы последний сгорел, в ХАП стоял вообще. То последнего изготавливали, стояли, как музей были уже. Да, круглоплетенка. Ну, это вот утварь домашняя, все вот такие, все, что было у взрослых, все было и у детей, как игрушки. Из упавших деревьев, из корней упавших деревьев они делали игрушки. Все виды домашних животных, они у них были как игрушки. Собаки, телята, все. Лошади, коровы. Все, изображения всех изготавливали, но в основном изготавливали из дерева. Из глины они не очень, из глины делали только куклы.
Коллекция кукол, собранная Дианой Ахба, уникальна. Абхазский и российский историк Юрий Анчабадзе уверен, что она открыла совершенно непознанный пласт абхазской культуры народной игрушки. Он советует ввести этот материал в научный оборот в виде монографии или альбома. У меня недавно через Академию наук один из проектов был по абхазо-базинской игрушке. Финансировал это фонд Экзекова, абхазо-базинская игрушка. Через Академию я туда попала, я написала проект. Но это продолжение было восстановление, изучение абхазо-базинской игрушки. Я ездила в Черкесск, и здесь тоже абазины, кто живет. Очень много интересного они мне рассказали. Очень, можно было бы больше, конечно, но пока еще я не успела всех обойти. Но интересно, и еще интересно то, что очень много общего у нас с абазинами. И тоже она просто палку сказала взять, вот такую куклу изготовит мне, потом золой надо покрасить. Вот такая куколка, подушечка, подушку сложить, а волосы из конского хвоста тоже, у них тоже так делают. Так что то, что мы братья, на самом деле, это вот такая куколка тоже. Это металлический такой кусочек металла, железа. Какая-то игра была, его тоже как игрушку использовали. Вот такие пробки срезанные. И очень интересное, яйцо обвязывали и обшивали. Самое удивительное – это то, что древние игрушки очень даже интересуют наших современных детей. Они с удовольствием ими играют и даже пытаются сами что-то подобное создать. Коллекция игрушек из Абхазии приняла участие во многих выставках. В начале будущего года автор этого проекта планирует провести выставку абхазской национальной игрушки в Сухуме, а затем будет издана и книга. Но что самое главное, мэр города обещал выделить помещение для музея абхазской национальной игрушки. И тогда жители Абхазии могут в любое время ознакомиться с духовным наследием наших предков.